вечора вам дорогі телеглядачі в ефірі. Програма Позиція. Я Олександр Білка і відразу хочу представити гостю, з якою сьогодні буду говорити. Тож, вітайте, Олена Никифоренко. Це моя колега, заступник директора ТВО художньо розважальних програм обласної державної телерадіокомпанії Алтава. Вітаю, вітаю, Олександре! Ну говорити сьогодні. Будемо про надзвичайно цікаву подію, а саме про те, що в Ізраїлі на міжнародному відбувся міжнарод... міжнародна конференція представників засобу інформації, пощастило бути там. Так так пощастило бути. Це була конференція представників засобів масової інформації пострадянського простору, російськомовних ЗМІ. Нас було 25 осіб, високий рівень інтелектуальної мощі, якщо можна так говорити, мої колеги Пітер, Москва, Новосібірськ, Київ, Харків, Запоріжжя, Одеса, Мінськ, Кишиньов, Узбекистан. Всі були там, була дуже дуже насичена програма відповідальна організація натів, бюро натів при канцелярії президента. Фонд Генезис Єрусалімський прес-клуб, членом якого я тепер і є, організували цю прекрасну конференцію, дуже насичену, інформативну. Адже ситуація в Україні зараз дуже схожа з ситуацією так. в Ізраїлі, тому корисно була ця поїздка. Ну, журналістська, скажімо так, натура не давала спокою, тому було багато власних ініціатив, так. Саме так я, скориставшись можливістю останній день, відвідала за прохання моєї колишньої подруги, нашої землячки, пані Несешулін, її місто Хацор Халя Гліліт і зустрілася з мером міста Шимоном Свісою. Він розповів, як виживають. Ізраїльтяни в умовах перманентної загрози з усіх боків, тому що місто це прифронтове, фактично. Я ж відразу хочу сказати нашим глядачам, що сьогодні ми будемо показувати вам достатньо велику кількість відеоматеріалів, тому дивіться, не перемикайте, адже дійсно є що послухати. Надзвичайно цікаві пані Олена записала інтерв'ю. Ну і розпочати хотілося б напевно от із зустрічі з мером міста, так мер міста Хасор Ляльвіт, пан Шимон Свіса. Розповів багато цікаво. Я хочу заздалегідь вибачитися за якість матеріалів, тому що це робилося наживо, тому і звук, і відео може бути дещо дивнувате. Але я вважаю, Олександре, що перше джерела це важливо. Звичайно, Тож, прошу режисерів зараз показати перше відео. німцет Хацолінцему. На востоке от нас, на востоке это граница с Сирией, на севере от нас это граница с Ливаном. Существует постоянная угроза. Э, периодически раз в несколько лет у нас происходят какие-то военные действия с Ливаном, иногда с Сирией иногда просто запускаются ракеты. Как мы с этим справляемся, жители Израиля понимают, что они должны жить в стране Израиль, должны находиться на этой земле, должны ее защищать. Мы очень рассчитываем на нашу армию. Мы полагаемся, что она нас всегда защитить. Израиль произвел, изобрел, э, это так называемая кипат-барзель, перевести на русский, это железная крыша, э, это система, которая обнаруживает летящие ракеты в воздухе, и избивает в их воздухе. Это защищает наших жителей. Таким образом, ракеты не попадают в населенные пункты, не попадают в людей, они взрываются непосредственно в воздухе. Мы предупреждаем. Нападение. Правда ли, что есть государственная программа по строительству бомбоубежищ в каждом жилом или гражданском здании? Да, правда. Старых дома бомбоубежища находятся в подвальном помещении под домом. В ново новостройках в каждой квартире обязательно строится защитная комната, ширина стен около полуметра. І при, коли жителі Ізраїля, жители, сім'я слышат звуки сирены, Они немедленно всі заходять в это захищене поміщення. Таким образом були спасены тисячі жизней. Тож дій, дійсно, є українцями, чому повчитися в ізраїльтян. Але я е, не хочу зупинятися, адже хочеться побільше показати саме відеоматеріалів. Е, наступна наша зупинка буде це озеро Кінери. Да, Повела поїхали ви туди разом із представником мерії, це Інеса Шульгіна. Наша так? землячка, моя подруга пані Неса Шульгіна, люб'язно згодилася звозити мене на озеро Кінерет. це історичне, легендарне місто. До речі, прем'єр-міністр Нітаньяху, коли говорив про роль преси ізраїльської, він... Такий приклад навів. Нас преса дуже серйозна. Вона критикує. І навіть якщо я, прем'єр-міністр Ізраїлю, завтра, як Ісус Христос, прийдуся по озеру Кенерет. Знаєте, які будуть заголовки у преси? Преса напише Нітаньяху не вміє плавати. <рес> ну і власне, якою вийшла розмова? Зараз друзі, і подивимося, тому дивимося відео номер два. Очень історичне місце. Це місце очень значиме для всіх християн. Мы находимся в районе церкви Капернаум, к Фарнаху. Покажите, пожалуйста, это замечательная церковь с розовыми куполами. Это место, где Иисус Христос ходил пешком по воде и делил хлеба и рыбы. В этом месте крестят детей. Очень часто здесь крестят людей. Перед вами озеро Кенерет. У вас оно знакомо под названием Галилейское море. Это не только наибольший резервуар, это единственный резервуар пресной воды в Израиле. Израиль не только качает воду для нужд своего, своей промышленности и граждан, также мы продаем эту пресную воду в соседние страны, такие как Иордания. И это одно из точек нашего конфликта с Сирией. Сирийцы очень хотят получить выход к пресной воде, которая на Ближнем Востоке большая проблема. Вот за нами вы видите это голландские высоты, которые Израиль получил в результате войны 1973 года. И теперь Сирия постоянно претендует на другой берег Галилейского моря, озера Кенерет. Чтобы качать воду, естественно, израильтяне этого позволить не могут. Олено, відразу хочу запитати, скільки днів е тривала подорож? Адже відзняти таку кількість відеоматеріалів, думаю, за один день не вдалося б. Олександра, дійсно, подорож тривала вісім днів. Дуже насичена була програма. Я знімала на планшет. До речі, це мій дебют <с як <с оператора. Тому ще раз прошу вибачення за якість деяких матеріалів, особливо наступних, тому що ми були на. В свіжому повітрі це була майже прифронтова зона, тому був вітер, було багато людей. Насичені дуже зйомки. Я сподіваюся, що наші телеглядачі мене пробачать, адже факти, які викладені в цих матеріалах, дуже цікаві. Ну готуючись до цього ефіру, я переглядав ці всі відеоматеріали і мене вразили відповіді співрозмовників. От конкретно хотів зупинитися на заступникові мера міста Здеро, це Марк Єфраїмов. І от так само цікавою і насиченою вийшла розмова. Ми їхали. На те місце, на ту гору, де безпосередньо могли побачити сектор гази. Поки їхали автобусом, спілкувалися, адже Марк людина дуже емоційна, він родом з Нальчика. Він розповідав дуже багато, і думаю, нашим глядачам варто це побачити. Тож, третє відео. Ми зараз знаходимося в районі, в якому я сам живу, але цей район один з перших. который страдал от первых минометных атак. вначале стрелялись они ракеты, а минометы. есть разница между ними, потому что миномет это более с одной стороны заводское заводское оружие, но с другой стороны оно менее, э, которое, да, просто как болванка, которая летит. и в основном из-за того, что этот район находится ближе к Газе, то здесь падали. последние дни цокейтан, который вот э, сейчас была война. Уже когда у них не осталось обычных ракет, мы уже начали получать именно в этом районе, потому что до других не доходят, вот эти вот минометы, которые, кстати, сирены не могут ослабить. Э, um, не ловят. Да, yeah, 네, не ловят. То есть было немало случаев, снова же я же говорю, что здесь невозможно пройтись по дороге и не прочитать, как говорят на иврите, молитву Агумет. То есть молитву Богу, что, слава Богу, что все хорошо. А если сейчас будет обстрел, побежим? Если сейчас будет обстрел, то мы... Автобус останавливается сбоку, все выходят с автобуса. И ложимся на землю. Смотрите, мы сейчас приехали на, знаменитую, на знаменитый холм, который показали по всему миру. Кстати, все журналисты, которые писали, что они транслируют северо сектора газа, на самом деле все находились здесь. Потому что все те самые крутые журналисты, я извиняюсь, конечно, с уважением, которые всегда говорили вот под этот, все находились здесь и при том же писали, что вот их обстреливают с со, со израильской стороны. Так вот, про обстрелы из и сектора газа Марк так само высловился на эту тему, так? Він дуже багато емоційно про це розповідав, коли ми вийшли на цей холм, на цю гору. Був дуже сильний вітер. проте Марку вдалося нам розповісти. Дуже багато і дуже багато показати. Може подивимося Так, в четвертому відео. Це й побачимо. В тот момент, когда попадает э, ракета, делается все, что возможно и невозможно за любые деньги, так чтобы житель как можно меньше это видео чувствовал. То есть у нас попал в дом ракета, моментом отсылается Бригада. отсылается эта семья, воевать в дверью куда-нибудь. За эти две недели приводятся туда министерские там всякие бригады, э, чтобы построить, чтобы быстро почистить. Тактика Израиля основывается кодом коль на защиту. Поэтому у нас армия называется ЦВА Аганали Исраэль, то есть армия защиты Израиля. Теперь, что происходило? КПП работает, люди приходили на работу, приходил какой-нибудь посланник Хамаса, взорвал себя там а среди своих же жителей. Израиль должен был закрыть КПП, Хамас приходил, вот вам работу не дают, давайте туда-сюда и начинаем дальше продвигаться. И вот так, вот так, вот так до да, 2004 года. Кстати, основную массу сам ракет мы стали получать после того, когда мы освободили им территорию. То есть, казалось бы, это абсурд. Мы оставили им все и ушли. Теперь, знаете, живите, как бы начинайте развиваться. Нет, они наоборот начали нас еще больше и больше обстреливать. В один день мы получали по 70 ракет. Вот сейчас последняя война. Я приведу пример. Мы в этой войне были намного раньше и намного больше, чем вся страна, и чем вообще весь мир. У нас, если вы помните, на Пуре, когда именно, именно тогда, когда дети выходят гулять, когда карнавал, когда везде есть праздники, именно в эти дни они стараются обстреливать. Мы знали одно вещь, когда начинаются обстрелы, именно тогда, когда дети собираются быть на остановках перед уездом в школу или после приезда в школу. Вот. У нас доходило до такого абсурда, Вставали, то есть те, кто дома был, открывали дверь и просто-напросто с сигаретой, с кофе выходили и ждали, пока будет целый дом, для того, чтобы дать детям забежать внутрь дома. Я как бы как человек ответственный за социальное обеспечение. Мы каждую ночь в 3 часа ночи выходили на шеках по домам, потому что пострадало очень много домов. Ну, а ще Марк говорив про рецепт мура. Я думаю, що потрібно прислухатися до тих слів, які ми зараз почуємо, адже можна це використати саме і в нас, в Україні, в тій ситуації, яка склалася. Безумовно, Олександра, Це рецепт Голди Мейер. Вона так і сказала, дуже швидко можна заключити мир, аби тільки вони своїх дітей любили більше ніж вони ненавидять нас. Марк саме про це говорив. П'яте відео. когда Израиль уже наконец собрался ответить, и когда вдруг все начали писать, а вот такой нехороший Израиль, опять он нападает, опять он этот, когда никто ни в одном средстве массовой информации не было даже сказано ни разу, что здесь уже на протяжении 10 дней нас обстреливают. То есть фактически получается так, что всем совершенно наплевать на наших детей. Теперь э, я все-таки да хочу, так как у нас не так много времени, я хочу показать одну вещь. Газа. Вот то, что перед вами, это находится один из самых густонаселенных в мире городов. Самый. Самый. Это газа. Окей, сектор газа это такая линия на протяжении пляжа от Северного, там есть, по-моему, поселок Ницаним, и до Но самый большой город это газа. Теперь Газа, он очень большой город, у него есть полно пригородов. Ну, представьте себе, это самый густонаселенный. На самом деле израильтяне ни солдаты, никогда не входили в сам город, а то, что мы видим, это по краям. Вот это то, что вы сидели Лахиа. Э, Вышел мне с головы. В общем разные различные, кстати, различные районы, в которых в основном абсорбируются вот это вот э, более э, нищие свои населения, над которыми работает ХАМАС которых в основном воспитывает ХАМАС. Трущобы. Кстати да, трущобы. Кстати, если вы посмотрите перед нами есть вот темный район вот такой самый да, близкий. Да, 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 да. Почему он темный? Потому что это район, который сделан полностью из бетона, который как будто бы не дает Израиль, но как-то они его строят. Но какой, какая особенность этого района? Такого района вы нигде ни, ни в одном стране не увидите. Это район называется э, как называется Джихад? Я уже забыл. В общем э, по, на, на русском это район мученика. То есть каждая семья, которая послала своего ребенка на теракт самоубийство, она получает там квартиру. Окей, такого, например, конечно же, вы не увидите ни в одном средстве массовой связи. Так теперь вот эта вещь, факт того, что это только существует, это уже говорит о том, что это не должно быть так. То есть наоборот, как бы на сегодняшний день я вам хочу сказать одну вещь. Голда как-то сказала, Одну красивую вещь, одно выражение. Она сказала, что если мир с палестинцами, с арабами, он можно заключить завтра. Но есть только одна проблема. Если бы они любили бы своих детей больше, чем они ненавидят нас, завтра был бы мир. Понимаете? Было бы все готово. Но вся проблема в том, что они готовы наоборот ставить вперед своих детей, а за ними... Я, я резервист. Я как бы командир танка и ну, нормально. Ну, максимум на мой рост хватит. Одно из вещей, что я от того, что меня не прислали, как бы сегодня я за мэра города, я должен был отвечать за все, что вы подготовку города, чтобы все работало по-нормальному. Меня вернули с резерва. Я был очень удручен. Почему? Потому что не потому, что я хотел быть их, а потому что я чувствовал себя плохо с тем, что мои дети здесь страдают незащищенные, и я нахожусь вместе с ними, они не там. Крім посадовців, пані Олена говорила із військовими, зокрема з Германом Гільтманом, це полковник ізраїльської армії, командир танкової бригади, і, сам, до речі, з Запоріжжя. Він, так? він з 92-го року служить в армії. До речі, це єдиний російськомовний полковник ізраїльської армії, красень Голівудський, в нього дружина, двоє дітей. Він дуже відповідальний, поважний, знаючий офіцер. Як говорить, знаєте, Батяня Камбат. Саме це про нього. Я думаю, що наші глядачі зараз побачать було безпосередньо наше спілкування на плацдармі Чорна Скала, де ми потім клали вінок. І він розповідав все, як проходила операція Нірушима скала, липень-серпень цього року, в якій він брав участь, розказував, на що була спрямована ця операція, як складалися стосунки між... Арабами і ізраїльтянами. Ну, зараз ми це власне подивимося. тільки хотів би напевно донести глядачам, що потрібно слухатися і прочитати, як то кажуть, між рядочків, що говорять зокрема цей військовий. Тож прошу режисерів показати шосте відео. Ми находимося в принципі на граніці сектором гази. Та ось то можна піді може Да, вот. Дорога идет перед нами, которая извлекается, она доходит, видно забор, это граница с сектором Газа. Мы находимся, в принципе, в районе, где проходили боевые действия по всей территории границы с Газом, проходили боевые действия последним летом, июль-август, операция, последняя операция, которая происходила. Значит, на данный момент результаты операции, можно сказать, что они положительные для нас, как для армии. Я смотрю с нашей точки зрения армейской. Начали начало операции, можно сказать, мы понимаем, что есть угроза на населенные пункты, которые находятся здесь. Если мы увидим, смотрите. Ближайший населенный пункт здесь с левой стороны называется Фараза. Поселение от забора до Фараза на, и, примерно 300 метров. И, прорыты мы на том на начало операции понимаем, что мы знаем о где-то около 10 туннелей, которые прорыты из сектора Газы на нашу территорию. Мы поймаем часть от туннелей находится непосредственно в израильских поселениях. Можно видеть забор, где мы находимся. Или в израильских поселениях, или в э, наших базах, мы видим здесь с правой стороны тоже база, э, видна вышка, сторожевая, под ней база, находится база. В принципе, это расстояние, которое они э, прорывали, прорывали в районе. В среднем скажем, около 4 туннеля, около 4 километров, которые мы нашли во время операции уже. Мы знаем примерные районы, где находятся туннели. И пытаемся найти их и часть по информации, которая есть от разведки самым обычным способом. Просто сверлим на землю. Находим точки, начинаем сверлить землю вдоль забора искать и, и, туннели, и мы находим, в принципе, до начала операции 4 туннеля. Я думаю, что подготовка шла около двух лет. И начав операцию, операция началась, в принципе, из обстрелов. За две недели до начала операции похищаются три солдата. И, на те... А? Ну, да. Да. Да, три э... Прив... Прив... Прив студента, студента похищаются э... на территории э... Самарии и Неверная. армия начинает э... искать их. Э... В течение этого мы понимаем, что те, кто похитили, это э... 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 Хамас. Руководство Хамаса отвергает и пытается объяснить, что это не они, они нет никого причастности. Но все данные наши, которые подтвердились и потом, что это да, были люди Хамаса, в ответ они начинают... А, и параллельно мы начинаем, чтобы найти и понять, что это арестовывать людей, которые были связаны с Хамасом. Хамас начинает обстреливать наше поселение. И начинается в принципе операция. Начальная операция ведется только с воздуха. Артиллерия, воздух для того, чтобы в принципе поразить точки обстрела, которые обстреливались и населенные пункты. Обстреливаются города от ближайших населенных пунктов, которые находятся в сотнях метров, Хайфа и Иерусалим. То есть под обстрелом находится большая часть страны. Поэтому, э, когда э, под обстрелами находится большая часть страны, это раз. Второе, мы понимаем, что готовится Хамас, готовит э, операцию. Э, для них это полномасштабная операция. Пройти через туннели и захватить и и часть населенных пунктов. Когда мы понимаем... Вот таких как фараза, которые мы видим здесь. Ближайших, опять же это. Для того, чтобы сделать базу. Не, я не думаю, они не, не для того, чтобы сделать базу, для Чего? того, чтобы да захватить и отступить. У них нет возможности это... удержать. Но если они заходят час 5-6 поселений параллельно, захватывают чай, э, мирные жители, захватывают солдат и отступают за, за, и с пленными. Э, то есть для нас это соответственно не входило ни в какие рамки, и поэтому было принято решение провести наземную операцию. Задача наземной операции было уничтожение туннелей. То, что происходит в операции, используется здесь три дивизии около семи тактических бригад которые, в принципе, есть тут и танки, и пехота, и инженерные войска. Э, все роды войск э, используются, и, понятно, ВВС, и СМУР. В принципе, полное взаимодействие войск. Мы призвали около 90 тысяч резервистов, которые часть были здесь, часть поменяли. Э, на других местах, срочные части, которые использовались здесь, то есть они поменяли срочные части в других местах на, на границах и в районе, допустим, в Иудее и в Самарии. Есть и, еще и спецподразделение, которое занимается именно подливом. Есть, и, в принципе, достаточно. А можно не количественный вопрос? Да. Что там горит? Внутри А есть какие-то проблемы с призывом в армию Или Это что-то бытовое. Чего вы так близко подошли? С призывом в армию нет проблем. С призывом в армию нет проблем. Смотрите, нет проблем с призывом в армию, хотя, надо сказать, по социологическим вопросам, количество молодежи уменьшилось, допустим, за последние 20 лет и относительно в армии, ну и в армия сократилась, соответственно, mm -hmm. мы тоже в принципе были сокращения, Но нету проблемы в призывах, нету проблемы количества людей, которые призываются, нету количества проблем с резервистами. Значит, ну, правда, что финансирование израильской армии составляет 78 из э, всего бюджета Израиля? Так, это самое. Так, про це нам повідомила журналіст Діна Марголіна, яка була з нами куратором нашої конференції. Вона дуже добре розуміється на політичних загальнодержавних питаннях. Чиняться е, спори в парламенті, але після цих спорів ще більший бюджет затверджується. Десять секунд, щоб в підсумку можна сказати по цьому ефіру. Є добра фраза Шимона Переса. Добре бути експертом у минулому. Для цього треба мати лише досвід. Але для того, щоб бути експертом майбутнього, треба мати бачення. Я бажаю всім нашим політикам мати таке бачення. Лише приєднатися до цих слів. Друзі, ну ви ж дивилися програму позиція. Госпостею студії була Олена Некофренко, заступник директора ТВО удожньо розважальних програм нашої телерадіокомпанії Олтава. Студії ж працював Олександр Білка. Всіх благ. Побачимось. Побачення. Thank you